Всем привет, друзья! Сегодня у нас на обзоре ремонте Portex Gen 2 от компании EZ. Достаточно интересная машинка, но почему-то не шибко пользующаяся популярностью в татуировочных кругах, несмотря на то, что EZ это, наверное, первый самобытный китайский бренд, который уже давно известен как бы за пределами Китая. Посмотрим, что у нас тут внутри, что за комплектация. Так, сама машинка вот такая. Сразу, кстати, хочу отметить то, что вот это, в моем понимании, адекватный диаметр пена, который должен быть, беспроводного. То, что вот Ambition, это просто, на мой взгляд, толстые дилдаки. Вот это вот оптимальный вариант. Сейчас померяем, сколько он в диаметре. Вот, 28 миллиметров. Вообще супер. Просто. Так, что у нас еще тут есть в коробке? Второй дополнительный держак. Такая вот RCA штука, позволяющая делать из аккумуляторного блока типа Аккум для ваших там каких-нибудь других тачек с RCA подключением. Достаточно прикольная вещь, но по факту, раз аккумулятор один, то она, считай, бесполезная. Вот. Было бы два аккумулятора, другое дело. RCA колпак, что в принципе делает машинку достаточно компактной. Вот, зацените. Но он почему-то очень плохо крутится. Плохо крутится, наверное, по той причине, что машинка в ремонт поступила с одной из проблем, то, что не выкручивался аккумулятор. Аккумулятор у нас то ли тут недорезана резьба, то есть вот он докручивается до такого состояния, и дальше приходится его крутить силой. Я зажал перчатку. Так, и то, вон, видите, есть зазор. И очень тяжело раскручивается. То есть, судя по всему, просто недорезана резьба. Дальше смотрим. Так, все там понятно. Лезем дальше в коробку. Тут у нас два аккумулятора. Кабель. Вот, кстати, не очень удобно. Это микро USB, по-моему, насколько я помню. Но это специфика вот этой зарядки, судя по всему. Type-C все-таки понадежней будет. Я вообще о чем? Вот эти вот аккумуляторные батареи, это, пожалуй, самое лучшее решение по части беспроводных машинок. Объясню почему. В сравнении, допустим, с другими аккумуляторами, где литий-полимерный пакет стоит, то есть вот как в Ambition'ах и прочее. Там вам необходимо иметь в арсенале как минимум, допустим, два аккумулятора, то есть вот две такие вот балды, если, не дай бог, что-то разрядится или сломается. Здесь оно все достаточно просто. Вы откручиваете крышку и закидываете аккумулятор. Что не кидается? Вот, все. Подобное начали первыми использовать, конечно же, Шаены. И дальше как бы... идея, скажем так, она лежит на поверхности, но очень удобная. То есть вы можете накупить вот таких вот аккумуляторов, хоть целый мешок. И у вас получается машинка, скажем так, с бесконечным временем работы. То есть зарядили все аккумуляторы и только потом меняйте их как патроны в ружье. Очень удобно. Вот за это, конечно же, лайк. Но у этой системы есть еще один минус, с которым я, допустим, сталкивался, когда ремонтировал Cheyenne Solnova Unlimited. Это вот этот вот контакт
он передает плюс, то есть, как вы понимаете, на плату. Помимо того, что батарея упирается, да, в эту крышку, и от этой крышки через вот этот вот контакт идет питание на плату. Со временем, поскольку это у нас подпружиненный контакт, то есть вот он, видите, да, пружинит, он начинает отходить от стенок гильзы. То есть вы, когда его, вот видите, пружините, да, стенки чуть-чуть подтираются. И было такое, что мне приносили шаены, его полоскаешь, допустим, промываешь картридж, и вот на миллисекунду даже может оборваться контакт от тряски. Все, машинка выключается, то есть приходится включать заново. Проблема не критичная по той причине, что контакты эти можно купить и поменять. Не страшно. Далее, что мы рассмотрим? Сначала пройдемся по проблемам, с которыми она поступила. Так, аккумулятор включается. Аккумулятор, точнее дисплей жидкокристаллический. Показывает он в 3 режимах. Первый режим — это напряжение. Второй режим — заряд. И третий режим, пока ничего нет, это время работы. Достаточно удобно. То есть вы можете смотреть, сколько вы отработали за сеанс времени. Вот. И все это циклично с заданным интервалом меняется. Удобно. Здесь контактная плата, в принципе, ничего сверхъестественного нет. Едем дальше. Это, скажем так, механическая часть с мотором. Мотор на вид здесь добротный. Мы еще, конечно же, его выкрутим и посмотрим конкретнее, что это за мотор. Забегая вперед, скажу, что я видел подобный EZ, но уже на нем была маркировка вот здесь на моторе. Что-то там типа разработано компанией EZ и производится по Made in Switzerland, типа сделано в Швейцарии. Но опять это, судя по всему, китайские уловки, потому что машинка стоимостью $189 не может иметь на борту швейцарский мотор. Вот. Поэтому, да, скрутим держак. Смотрите, проблема в чем основная? Она не толкает иглу. То есть заводим. И если всунуть картридж, допустим, подкинуть. Вот так. Вот так вот выставим ровненько. То есть какие-то микроколебания иглы есть. И все на этом. То есть предстоит разобраться для начала с этим. Аккумулятор мы открутим, он нам пока не нужен. Скручиваем мотор. И смотрим, какой тут механизм. Ага. По факту это слайдер. Подобный механизм я уже видел в машинках Mast. В частности, подобная система сейчас стоит в Масте пузатом, как его в народе называют. Вот. Пружина. Но, так, получается, сама вот эта часть, где ходит слайдер, она алюминиевая. То есть вот это пластик. И, скажем так, говно в том, что эта деталь, это литье. То есть вот, видите, на конце литник. А литье говорит о том, что деталь отлита явно из пластика, не предназначенного для трения. То есть это, скажем так, говорит о том, что наверняка со временем вы получите быструю выработку. Вот тут они молодцы.
что вставили металлический штырь. У мастов это все удешевлено настолько, что здесь вот эта пимпка, она тоже пластиковая. И со временем она стирается, и у машинки уменьшается ход. Здесь качель, ну вот она, да, типа смазка есть. Материал, судя по всему, более добротный, чем у мастов, но опять-таки, говорю, вот литник, это тоже литье. То есть пока непонятно в перспективе, насколько быстро произойдет выработка вот этих вот деталей. Учитывая то, что если вдруг понадобится заменить, ну, из этого надо бы задуматься о продаже вот этих вот запасных частей. Поэтому, ребятки, если вы смотрите этот обзор, имейте в виду, что надо бы... ну, вот проблема, собственно, на поверхности. Она просто незакрепленный эксцентрик. Поэтому ничего и не толкалось-то. Ну, очевидно. Винты резьбовым герметиком не зафиксированы. На чем, в принципе, спасибо, что есть возможность беспрепятственно разобрать и поменять мотор. Мотор езетовский. Ну, вы их наверняка видели на Алиэкспрессе. Единственный момент только, что вот здесь есть на валу запил под упорный винт. На Алиэкспрессе они продаются, по-моему, без этого запила. Вот эти движки крутые. Мы их часто используем в ремонтах. Отрабатывают на ура. Вот, поэтому в качестве можно не сомневаться. Я сейчас единственное, что еще не знаю. Ладно, не буду скидывать эту крышку. Хотелось посмотреть, есть ли там коллектор, просто на диаметр коллектора. Эксцентрик зафиксировали. Там, да, получилось так, что криво нарезанная резьба под углом, поэтому все очень достаточно хреново закручивалось. Подшипник, кстати, здесь добротный. То есть, вот посмотрите, как все хорошенько крутится. И люфтов как таковых нет. Теперь часть вот эта вот. Надо туда трошки смазки. Так. Сюда смазки. И на толкатель надо будет смазки. Так вот. Все это дело теперь собрать обратно и затестировать. Плюс, конечно, вот этого вот слайдера в том, что игла получается у вас более стабилизирована, то, что нет никаких паразитных боковых биений, в отличие от поворотников в корпусе пена, где штанга короткая, и там эти колебания ощущаются больше всего. Здесь такого нет. Прямой акцентированный удар, то есть без каких-либо колебаний. Во всяком случае, до момента, пока не произойдет выработка вот этого слайдера. Ну, тут, скажем так, покажет только время, насколько его хватит. Теперь все это дело надо скрутить. Насчет аккумулятора я все-таки пришел к выводу, что в этой вот части корпуса просто-напросто недорезана резьба по глубине, потому что на аккумулятор вот эта крышка накручивается вообще без проблем, без усилий, в отличие от вот этого корпуса. То есть я не могу до конца закрутить его. Ну вот, все. И остается вот такая вот щель. Можно, конечно, сюда всунуть о-ринг, но особо смысла в этом нет. Так, проверяем. Так, все максимально закрутили.
Ну вот, все. Достаточно какая-то странная регулировка, немножко с задержкой. Но... Заряд. Но тут еще таймер не пошел, то есть минута не прошла. Сейчас, по идее, должна появиться минута. О, появилась. То есть таймер рабочий. Единственное, что здесь нет джамп-старта. Ну, в принципе, это не хорошо, но и неплохо. Вот. Он был бы полезен, но здесь, в принципе, достаточно мощный мотор, который может и без джамп-старта все это дело толкать. Вот, поэтому тачка сама по длине даже, она, в принципе, не длинная, не выглядит как какой-то посох. И, ну, диаметр прям, как по мне, топ. Достаточно удобен. Не знаю, насколько хватает заряда вот этих вот аккумуляторов, конечно, на 1000 мА. Но все решается тем, что можно их купить 10 штук. И просто откручивая крышку, вы быстро поменяли и продолжили работать дальше. Вообще никаких проблем нет. В этом плане, конечно же, большой плюс, в отличие от монолитных батарей, где нет возможности заменить банку. А еще хотел проверить, сохраняет ли она напряжение. Допустим, вот мы выбрали 7 вольт, выключили, выключаем, чуть-чуть ждем. Ну да, 7 вольт сохраняет. Тоже хорошо. Ну, вот, как бы, наверное, и по ремонту все. Все-таки это больше ремонт, а не обзор. Проблему фиксации эксцентрика решили. Здесь, как бы, резьбу я уже не дорежу. Вот, поэтому в целом аппарат достаточно годный и имеет право на существование. На этом, как бы, все. Всем спасибо за просмотр и всем пока.